Наше производство было основано еще в 1936 году. Эта история длилась весь советский период. Потом был период очень тяжелых, скажем так, перемен, реструктуризации всего. И где-то в начале 2000-х годов уже было основано предприятие «Черниги Вовна Плюс» нашу продукцию можно разделить на две подгруппы. Это первая подгруппа это сырьевая, первичная обработка шерсти с выпуском готовой продукции, это мытая шерсть. Вот и вторая подгруппа это пряжа для промышленного и ручного вязания. Продукция должна быть востребована, она качественная, это натуральное сырье, натурального осталось очень как бы, мало, поэтому я считаю, что мы вполне делаем нужное, полезное для всех дел. Коллектив дружный, работает качественно и добросовестно. Наши соседи, комбольный суконный комбинат, вот одни, одни из э, первых наших покупателей э, нашей готовой продукции. И подобные комбинаты э, суконный, по производству суконных тканей, по производству постельного белья в виде одеял, подушек, тоже являются нашими потребителями. Первый этап это этап по обеспечению заготовки шерсти, второй этап это непосредственная ее сортировка и переработка и третий этап это реализация. Мы работаем помимо производителей в Украине. Мы работаем с производителями в Молдове, Венгрии, Румынии, Сербии, Македонии. Вот как бы вот эта наша политика, скажем так, нас столкнула на расширение рынков заготовки. На сегодняшний день мы вышли на рынки Европы, это Польша, Венгрия и в Италию поставляли. Вот. в прошлом сезоне мы активно, мы вышли на китайский рынок и достаточно активно работали с китайскими представителями. Практически во всех областях нашей страны она предоставлена в магазинах для рукоделия. Наша пряжа продается под брендом Северяночка. Мы используем сырье, нашу шерсть, отечественную шерсть, переработанную, добавляем до 10% искусственного волокна и производим пряжу для вязки свитеров. Носков очень много кто и пенсионеров покупает эту пряжу, вяжет для наших хотошников. Было время работал, нравилось. Когда предприятие не работало, скучал, а когда оно снова начало работать, как на другой свет появился и приступили к работе, работать надо всегда. Когда смотришь на людей, которые э, хотят работать, которые готовы выполнять даже иногда в тяжелых условиях свою работу, то с таким коллективом очень хорошо себя чувствуешь, хочется работать, двигаться и вести коллектив за собой.